17 криворізьких художниць зголосилися взяти участь у виставці, 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка. Тут молоді авторки і знані у місті художниці. Всі вони свого часу закінчили факультет мистецтв педагогічного інституту КНУ. і багато з них зараз самі викладають мистецтво у навчальних закладах. Ірина Грачова Кудинова вирішила взяти участь у виставці, аби у картинах висловити своє ставлення до кобзаря в моїх картинах. Я, звісно, старалась передати ту красоту природи, яку він написала у своїх стихах. И еще одна из таких тем в его творчестве ⁇ это тема материнства. Поэтому вот одна из моих картин, я нарисовала такой вот образ матери с ребенком. Моим главным вдохновителем была моя дочечка, которая является таким самым главным вдохновителем. И, конечно же, поэтому цвета у меня яркие, солнечные, праздничные, весенние. В картинах, представленных на этой выставке, раскрыто много тем, яких торкался в своей творчестве Шевченко. Батькевщина, краса природы та ставлення до жінки – все це є на полотна художниц. Могут задаться некоторые вопросы, вопросам, которые посетив вот выставку, посмотрят и скажут, а Шевченко, как он проявляется? А проявляется он, в общем, достаточно хорошо, если внимательно посмотреть на эти картины. Потому что есть в них... И то, о чем писал Шевченко в своих стихах, и грусть, и воспоминания, и теплые слова о той Украине, о которой он скучал, в садок Вишневой, Калахаты, это такое стихотворение уже, которое знает от мала до велика. Это и сценки вот этой сельской жизни, которую он с детства знал. С Шевченко меня связывает прежде всего какая-то, внутренняя любовь да, к этой стране, к нашей прекрасной земле, поэтому хотелось отразить это. Но для меня, прежде всего, Украина – это цвет. И в моих работах это, в принципе, видно. Цвета я люблю очень насыщенные, экспрессивные, да, какие-то связанные с внутренними переживаниями. Для Шевченко это характерно в его произведениях. Те, кто любит мистецтво и цінує гений Шевченка, обовязково найдут в этой экспозиции что цікаве для себя, – Переконують организаторы выставки.